Здесь стоял вот этот диван и здесь стояло кресло Вот оно все выгорело Там даже штукатурка осыпалась Здесь просто оно обгоревшее Вот оно И там тоже, смотри, полностью до камня осыпалось И, и даже нет? потолок именно там прогорел с этой стороны, вот где был диван Больше розеток я не Розеток я больше не Пошел вниз полностью сгоревший. Вот я это, не наверное, не должно Сейчас Именно вот эти трещины, видишь, Саша? Смотри. Вот он. Виталик, дай больше давления. Струю дай. Во-во-во, видишь, засыпается.

Thank you. Начальник второго караула второй ПДПЧ, капитан Нестеренко Дмитрий Петрович. Поступило сообщение на пункт связи части. В составе двух отделений, в количестве восьми человек, выехали по месту вызова. Загорание было по адресу переулок Матросова 1, загорание в квартире. По месту прибытия было обнаружено, что с окон квартиры выходит черный густой дым. Включились в состав звена ГДЗС, ствол Б, за считанные минуты пожар был успешно ликвидирован. Сложности при тушении пожара было сильное захламление коридора квартиры. Находились скаты, домашнее имущество, все безалаберно валялось. В общем, проход составлял где-то сантиметров 40.